Всем привет! Мы сегодня опять с сыном пришли порыбачить на эту речку маленькую. Она после дождей стала очень быстрая. Пытаемся поймать сегодня какую-нибудь рыбу. Сынок, скажи всем привет! Привет! Ребята, я вам сейчас покажу, что мы с сыном поймали. Но в прошлый раз. В этот раз мы ничего не можем поймать, потому что очень сильное течение. Видать, в горах прошел сильный дождь. Река поднялась, и рыбе, видать, достаточно что кушать. Всем хорошего настроения! Немножко вам покажу красоты наши.